Казани сегодня завершился грандиозный фестиваль студенческого спорта. Футбол, волейбол, шахматы и не только. Соревнования проходили несколько дней. Была и деловая программа. Ребята защищали проект развития спорта в своих вузах. Все это оценивали именитые атлеты. И подробности в репортаже Светланы Костиной. 2500 студентов со всей страны. Студенческий спорт с каждым годом набирает обороты. Сейчас в России около 300 спортивных клубов при университетах и колледжах. Цель увеличить это количество более чем в 1,5 раза. Сейчас играют наши мальчики в высшем дивизионе. Мы их поддерживаем. В том году они были первые. Надеемся, в этом году мы тоже приедем с победой. По-летнему теплая погода в Казани. Соревнования в основном проходят на улице. Сорванные голоса у болельщиков и у тренеров. И пусть это не профессиональный спорт, борьба идет серьезная. Переживал очень сильно за женскую команду и за мужскую. И в итоге первое место. Вот поэтому и голос сорван. Все получилось. Обычно фестиваль проходит в мае, но из-за пандемии мероприятие пришлось перенести. Студенты до последнего не знали, состоятся ли соревнования, но при этом не прекращали свои тренировки. Мы готовились месяц. Это месяц усердных тренировок. Сначала учеба, а потом у нас тренировки. Футбол, волейбол, стритбол, шахматы, бадминтон и новая дисциплина этого фестиваля – состязания среди болельщиков. Ребята из Уфы привезли самый большой и громкий барабан и выбились в финал. Нет фанатов, нет игры. С фанатами это намного интересней, когда приезжает клуб, болеет, гордится. И эта игра по-другому смотрится. Огонь в глазах не только у фанатов, но и у игроков. Даже на площадке для отдыха занимаются спортом. Вот здесь мяч кидают, здесь его пинают. Ну, а кто сказал, что спорт – это скучно, это круглосуточные тренировки и труд? Спорт – это на самом деле еще и очень весело. В зале конференций тоже кипят страсти. Ребята представляют свои идеи по развитию спорта в родном вузе именитым спортсменам. Короткая презентация и вопросы от жюри. Огромное количество студентов, вовлеченных в спорт, и еще больше студентов, не охваченных спортивным образом жизни, которых мы хотим вовлечь в их студенческие клубы, и которых мы хотим сагитировать на создание новых студенческих спортивных клубов при каждом вузе. Тогда мы выполним задачу, поставленную президентом, и точно уже будет 70% студентов, вовлеченных в спорт. И тогда мы будем решать проблему массовости спорта, оздоровления нации, потому что студенты – это наше будущее. Золото фестиваля, а затем и золото ГТО – мечта каждого студента. На серебряный значок здесь не согласны, ведь лучше, чем хорошо, может быть только отлично. Светлана Костина, Олег Матюшин, Светлана Ведяшкина, Сергей Нащекин и Анатолий Минеев. Первый канал, Казань.